У нас в больнице ежегодно проводится переливание от 2,5 до 3 тысяч доноров. В среднем один больной с онкологическими заболеваниями получает буквально за, одну, за один раз до крови вот 50 доноров и более. Поэтому это очень важная акция, она очень нужна, и специально мы ее проводим для того, чтобы иметь запас крови для детей. Это очень благородный жест. И мы очень благодарны полиции Днепра за эту помощь. планировалось одно количество, а желающих оказалось гораздо больше. Спасибо вам огромное. Полицейские всегда готовы откликнуться на помощь людям. Какая-то бы ни была помощь, маленькая, большая, ну, он готов всегда ее, скажем так, предоставить. Это все. Сам отец, поэтому понимаешь, что это такое. Дети наше будущее. Полицейские это те люди, на которых мы всегда можем рассчитывать. И сегодня, вот когда такое первое мероприятие прошло, вот именно здесь, мы практически сразу знали, к кому можно обратиться для того, чтобы все-таки помощь поступила. Потому что отделение, одно только отделение гематологии в год потребляет более двух тысяч доз, крови и компонентов.